Дорогие друзья и гости канала, всем привет, с вами Людмила. Сегодня предлагаю вам мастер-класс по вязанию вот таких туфелек. Моя авторская модель, гарантированно, если свяжете, такой ни у кого не будет, но у меня и у вас. Давайте будем вязать. Друзья, если вы смотрите еще это видео как гости канала и не подписались, не забудьте это сделать прямо сейчас. Нажмите на кнопочку подписаться, нажмите на колокольчик, и вы никогда не пропустите видео, которые будут выходить на моем канале. Ну а мы с вами начинаем мастер-класс по вязанию вот таких туфелек. Очень красивые, нарядные, ну и эксклюзивные. Что надо нам для этого? Подошва. Подошву я подобрала вот такую, это уже не новая подошва, я ее уже не раз использовала такую, мне она очень нравится, она довольно крепкая, отверстия на расстоянии полсантиметра друг от друга пробиты, приготовлена стелечка тоже с отверстиями на расстоянии полсантиметра друг от друга, но я посмотрю, может быть буду использовать более мягкую стельку. Пряжа Melissa Perlez номер 5, 100% катон. И здесь у нас на 70 граммов 290 метров. Вот такая тонюсенькая, поэтому буду вязать ее в два слоя. В две нити возьму с одного конца и с другого по нити и буду в две нити вязать. Крючок буду использовать 2,25. Вязка у меня будет плотная, поэтому такой небольшой крючочек. Начинаем с обвязки подошвы. Значит, нить я вот в два слоя беру, в две нити, и начинаю с середины пяточки в каждое отверстие, а помните, я сказала полсантиметра друг от друга отверстия, и в каждое отверстие провязываю по 2 столбика без накида. Первое отверстие начинаю, провязываю 1 столбик без накида, потом в это же отверстие я буду, когда заканчивать, довяжу второй столбик, а в следующее по 2 столбика без накида в каждое отверстие. Отверстие пробиваю шилом. Если будете спрашивать, часто спрашиваете, как пробиваю, просто беру шило диаметром пошире, чем крючок, иначе крючок потом не проходит в отверстие. Он и так туго заходит, поэтому берите такое толстое шило и прокалывайте отверстие. И вот так начинаем обвязывать просто столбики без накида. В каждое отверстие 2 столбика без накида. Вот этот конец нити, который у нас есть, я его сейчас вяжу, чтобы он не торчал и чтобы его не надо было потом обрезать. Хотя потом будет привязываться стелечка, если у вас кусочки нити, хвостики останутся, не страшно, потом под стелькой они спрячутся. Вот таким образом двигаемся по кругу. В каждое отверстие 2 столбика без накида. Думаю, что вы тут справитесь. Обвязываем до конца ряда, вот так идем по кругу и вот сюда возвращаемся. 2 столбика в каждое отверстие. Вот здесь провязали последнее отверстие 2 столбика, и теперь в первое довязываем второй недостающий столбик. Мы начинали, когда провязали 1 столбик, теперь довязали второй, и в первую петельку ряда соединительный столбик. Вот таким образом. Все, воздушная петля подъема, закрепляем нить и нить эту обрезаем. Конец нити я никуда прятать не буду, вот здесь его оставлю, потом мы его спрячем уже между стелькой и подошвой. Вот, теперь стелька. Я взяла вот такую все-таки стельку, Оливия Комфорт, очень мне нравится, для босоножек очень хорошо подходит. Она такая как бы на силиконовой основе и сверху такая мягенькая. Она и стирается хорошо, носится хорошо, поэтому вот такая для спортивной обуви. Вырезала по размеру подошвы. Стелечки покупаю в аптеках или в магазинах. И теперь
буду вот так тоже с центра пяточки через каждые полсантиметра провязывать по 2 столбика без накида. Смотрите, я уже как бы на глаз знаю расстояние и спокойно вяжу. Если у вас есть сомнения по расстоянию от края, по расстоянию между отверстиями, поэтому просто возьмите карандаш и наметьте точки по стельке через каждые полсантиметра. Все, а я двигаюсь точно так же, обвязываю стельку, как обвязала подошву. В каждое отверстие 2 столбика без накида. Стелька у меня, она вроде бы и довольно крепкая, ее так руками не порвешь, но протыкается очень хорошо крючком. Небольшое усилие, и я захожу уже сквозь стельку. Вот так по кругу 2 столбика без накида обвязываем стелечку. Очень красивый цвет нити, мне нравится вообще, бирюза такая. Вяжем до конца ряда, и здесь тоже в последнее отверстие провязываем недостающий столбик. Вот конец ряда у нас. Провязали 2 столбика в последнее отверстие. Теперь в первое довязываем второй столбик и соединительный столбик в первую петелечку. И вот теперь мы нить не обрезаем. Мы сейчас сразу же этой нитью начнем привязываться к подошве. Вот таким образом. Прежде чем привязываться, нам нужно ее закрепить, чтобы она не ерзала и чтобы потом она ровненько была привязана. Поэтому берем маркеры. Вы можете просто ниточками закрепить, то есть так, что есть под руками, тем и закрепляете. Берем петлю с подошвы, петлю со стелечки и закрепляем вот так ровненько впереди. По боковым сторонам пару маркеров поставлю и на пяточки, и начнем обвязывать. Вот. Все, теперь каким образом мы связываем стелечку с подошвой? Все очень просто. Берем петлю с ряда обвязки подошвы, вот так, и петлю с ряда обвязки стельки. И вместе связываем их столбиком без накида. Вот так. Я связываю не соединительными, а столбиками без накида. Они потом создадут такой красивый бортик. Петлю с ряда подошвы, петлю со стельки. Вот так. Количество петель у нас совпадает. Если вдруг вы там на 1-2 петли не угадали, вы потом отрегулируете во время обвязки, чтобы она ровненько легла, стелька на подошву. Вот таким образом двигаемся. Петелька с подошвы, петелька со стельки. И вместе столбик соединительный. Я думаю, что это несложно сделать. Вы с этим легко справитесь. Очень подробный мастер-класс я вам записала. Он больше, почти на 1,5 часа. Я думаю, что тут все будет вам понятно. Постаралась снимать так, чтобы было все хорошо видно. Вот, видите как. Думала, что связать, потом что-то мне вот пришла в голову такая модель. Мне она очень понравилась. Честно говоря, я ее сначала нарисовала, посмотрела, думаю, такая какая-то сказочная получается туфелька, поэтому я и назвала ее по имени принцессы Жасмин из сказки про Аладдина, поэтому будем носить вот такие туфельки Жасмин. Так, закончили мы ряд. Обвязочку, вернее, как бы связывание подошвы с стелечкой. Вот так у нас получается. Все ровненько. Последние петли тут. Сейчас захватываем. Вот тут у нас сейчас останется конец нити, который нам надо будет спрятать между подошвой и стелькой. Ничего не обрезаем, никогда не обрезаем нить. Вот здесь соединительный столбик, затем воздушная петля для закрепления
Обрезаем нить. И вот этот конец нити мы сейчас прячем. Прячем вот туда, между стелькой и подошвой. Вот видите, аккуратненько, красиво получилось. Готовая форма для туфельки. И вот сейчас будем уже вязать пяточку. Можно не прятать конец нити, а просто когда будем сейчас вязать пяточку, мы просто его завяжем, спрячем вязание пяточки. Примерно равное количество петель отсчитываем вправо и влево. Вот, смотрите. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну вот где-то 18-19 петель от центра. Я отодвигаюсь с одной стороны и с другой точно так же отсчитываю эти же 18-19 петель. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20. 21, в 21 петлю поставила. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20. Вот по 20 петель от центральной петли я отступаю и начинаю вязать пяточку. Вот так. Я думаю, что нормально будет. Пяточка немножко у нас будет под уклон уходить. Привязываемся вот сюда. И начинаем первый ряд, вяжем просто столбики без накида вот с этой петли и на ту сторону до маркера двигаемся. Провязываем в каждую петелечку предыдущего ряда, провязываем столбик без накида. Узор будет довольно простой. Он будет двусторонний, то есть мы будем поворотными рядами вязать, но он очень плотный будет. И за счет этого форма пяточки будет очень хорошо держаться. Ну и вообще довольно плотный. И перед я этим же узором свяжу. Я думаю, что ничем не надо будет укреплять, потому что здесь будет такое двойное наложение нити. Получается очень плотный узор. Все, вяжем до маркера вот так, столбики без накида. С этой стороны доходим до маркера, маркер убираем, он нам больше не нужен. Провязываем последние петли. Последняя петля, та, на которой был маркер, делаем воздушную петлю подъема, разворачиваемся на изнаночную сторону и начиная с первой петли от крючка, вот поближе показываю, вот смотрите, первая петля это та, из которой выходит воздушная петля, вот она. С этой петли начинаем вязать изнаночный ряд. Вяжем тоже столбики без накида, точно так же, как мы провязали прошлый ряд. От самой первой петелечки от крючка, потому что сначала я ее поднимаю вот так ровненько, и затем уже будем начинать со второй петли, когда пойдем на скос. Весь ряд провязываем столбики без накида. У нас получился первый лицевой столбик, второй будет изнаночный. Довязываем вот сюда до самой последней петельки. Вот, доходим до конца ряда. Здесь у нас нужно провязать самую последнюю, вот в угловую петлю, последний столбик. Вот здесь будет очень трудно прокалываться. Это вот есть последняя петля. Здесь протыкается трудновато, но ничего страшного. Вот, провязали. Воздушная петля подъема. Теперь лицевой ряд. И уже создаем узор. Будем чередовать длинные короткие столбики. Первый
вот со второй петли от крючка вяжем короткий столбик. Следующий опускаемся на ряд ниже под этот столбик, вот сюда. То есть одну петлю вяжем, один столбик без накида из петли предыдущего ряда, вот так прямо, как обычно, а второй столбик опускаемся на ряд ниже. Тем самым мы уплотняем пятку и получаем довольно симпатичный узор. Из петли предыдущего ряда столбик без накида, короткий столбик. И из петли на ряд ниже следующий, вот под столбиком вниз. Отсчитываем. Первый пропускаем ряд, во второй опускаемся. Теперь снова из петли предыдущего ряда и из петли на ряд ниже. Вот таким образом, вот хорошо видно, видите, длинный, короткий, длинный, короткий. Вот таким образом доходим до конца ряда. Здесь провязали короткий, теперь из петли на ряд ниже длинный столбик. Теперь последний вот здесь будет короткий. Воздушная петля подъема. Разворачиваемся. Изнаночный ряд, просто столбики без накида из петель предыдущего ряда со второй петли. Первую пропускаем. Теперь всегда вяжем со второй петли. И изнаночный ряд вяжем просто столбики без накида, как обычно из петель предыдущего ряда. Всегда будет изнаночный ряд из петель предыдущего ряда. Лицевой ряд будем чередовать. Вот так, довязываем до конца ряда. Чтобы пяточка ровненькая получалась, следите, чтобы в конце ряда последняя петелька всегда была провязана. Начинаем ряд со второй петли от крючка. Дальше будем так действовать и заканчиваем ряд в самую последнюю угловую петельку, иначе будет косо потом. Вот здесь, видите, вот она, самая последняя, она самая тугая, и ее не пропускаем. Воздушная петля подъема, развернулись. И точно так, как мы вязали предыдущий ряд, начиная со второй петли от крючка, первую пропустили вот эту, с этой начинаем короткий столбик из петли предыдущего ряда. Дальше опускаемся на ряд ниже, вот под следующей петелечкой опускаемся вниз, вот сюда, длинный столбик. Крючок маленький, тонкий, нить двойная, поэтому иногда слетает. Провязали длинный, теперь короткий из петли предыдущего ряда. Опускаемся на ряд ниже, длинный столбик. И продолжаем чередовать короткий столбик. Длинный столбик на ряд ниже, вот сюда. Довольно простой узор, я думаю, что вы легко с ним справитесь. Короткий, длинный. Видите, вот следующая петля под нее. Теперь следующая петля, короткий, длинный под следующую петлю во второй ряд. Все, продолжаем так вязать до конца ряда. Вот такой симпатичный получается узор. Вяжем до конца. В конце ряда заканчиваем ряд. В последнюю самую петельку провязываем. Воздушная петля подъема. Разворачиваемся и изнаночный ряд вяжем точно так же, как каждый изнаночный ряд. Одну петлю пропускаем, со второй петли из предыдущего ряда все петельки провязываем столбиками без накида. Вот таким образом. Тут
изнаночный ряд у нас без рисунка вяжется, просто обычные столбики без накида из петель предыдущего ряда. И вяжем так до конца ряда. Все, потом повторяем то же самое со второй петли, а от крючка будем начинать лицевой ряд и тоже вязать узор. Заканчиваем этот ряд изнаночный. Не забываем провязывать угловую последнюю петлю вот здесь. Не забываем воздушную петлю. Разворачиваемся и начинаем ряд снова с первой, вернее с короткого столбика, но со второй петли от крючка. Вот эту пропускаем и вот с этой начинаем. Вторая петля. Вот так. Короткий столбик. Теперь опускаемся на ряд ниже. Длинный столбик. Короткий столбик. Опускаемся во второй ряд, длинный столбик. И продолжаем с первого ряда, со второго ряда, с первого ряда, со второго ряда. Вяжем столбики без накида, чередуя ряды петель, из которых мы их вяжем. Со второго ряда это длинный столбик. Петля как бы вытянута. С первого ряда короткий. Вот, очень плотный получается узор. Пяточка держит форму идеально потом. Я уже пробовала, вязала не раз такую пяточку. Она очень хорошо держит. Вот так. Повторяем со второй петли и двигаемся наверх. Вот, смотрите, провязываем. Сколько тут рядов у меня? Раз, два, три, четыре, пять, шесть. По 2 ряда, 6 лицевых, 6 изнаночных, 12 рядов. Вот, когда провязали мы 12 рядов, теперь я сделаю убавление. Для чего? Для того, чтобы нагнуть пяточку вовнутрь, чтобы она не спадала потом с ножки. Плотно облегала пяточку со второй петли от крючка. Начинаем и вяжем сначала, как обычно. Вот это изнаночный ряд, столбики без накида. В этом ряду я хочу убрать 2 петли. Провязываем несколько петель. Вот можно даже не считать, просто на глаз. И теперь будем сокращать петли. Взяли одну петлю на крючке, держим вторую. И теперь 3 петли вот этих провязываем вместе. Вот, убрали петлю. Теперь вяжем несколько петель. И на той стороне то же самое сделаем. Уберем. В общем, смотрите, как у вас получается. 2-3 петельки можно убрать. Но я не рекомендую 3 петли в одном ряду. Лучше убрать в этом ряду 2 петли, потом в следующем убрать еще 2 или 1. Это уже как вам нравится. Бывает, когда ножка такая совсем худенькая, пяточка загнутая. И можно сделать еще дополнительное убавление. Вот, вяжу на эту сторону. И здесь я сейчас тоже уберу петельку. Вынимаем сейчас петлю, оставляем ее на крючке. Вот здесь сделала убавление, сейчас здесь. Вот. Протянули петлю, оставили, еще одну протянули. И теперь 3 вот этих петельки провязываем как одну вместе. Вот. В этом ряду мы убавили 2 петли. В изнаночном ряду очень хорошо убавляется. И в лицевом ряду там узор, поэтому я не убавляю по лицевой стороне. По изнаночной узора нет, а в лицевом ряду эти вот убавления будут закрыты узором. Продолжаем вязать дальше. Поднимаем пяточку еще на несколько рядов и убираем еще 2, ну, наверное, 2-3 петли.
Смотрите, как вам, чтобы она не сильно узкая была. И провязываем еще несколько рядов вверх. Наверное, я провяжу всего еще 4 ряда. Лицевой ряд я провязала как обычно, а вот в следующем изнаночном я опять делаю убавочку, и уже здесь посередине я убавляю петельки. Сейчас вот дойду до середины ряда. И вот здесь сейчас убавлю. Протянула нить, еще раз протянула и провязала вместе 3 петли. Все, дальше до конца ряда я довяжу столбики без накида. Вот изнаночный ряд я провязала. Видите, получилось у меня, я сделала 2 убавочки с боков и 1 по центру, то есть 3 убавочки сделала, достаточно на 3 петли немножко загнуть пяточку. Теперь лицевой ряд провязываем как обычно по рисунку. И вот здесь мы закончили 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 18 рядов у меня всего провязано по пятке. Если вам нужно больше, провязывайте дополнительно, я здесь нить обрезаю. Все, пяточку я вот так закончила, теперь ее надо обвязать. И сейчас буду делать обвязочку вот отсюда от подошвы, следующая петелечка, и будем делать обвязочку. Прикрепились к подошве, и теперь идем в каждую петлю. Но тут у нас, так как идут петли вертикально, перпендикулярно тому, как мы вяжем, значит, мы ориентируемся на ряды, в каждый ряд. Вот ряд, и в ряд я ввожу крючок и провязываю столбик без накида. Каждый ряд. Таким образом мы обвязываем всю пятку сначала столбиками без накида, а затем сделаем еще ажурную обвязку красивую, узорную, вернее, не ажурную, узорную обвязочку. Вот, и так, чтобы она смотрелась очень оригинально. Двигаемся дальше по пятке. Вот таким образом. Конец нити мы сюда спрятали, вязание. Вот, и провязываем вот так и вот сюда до этой стороны. Вот здесь в уголочке я вам сейчас покажу. Смотрите, чтобы угол был не стянут. Тут у нас на повороте, когда мы доходим до угла, нам надо в последнюю угловую петельку провязать 2 столбика. То есть мы провязываем в одну петлю 2 столбика на углу вот сюда. А дальше снова в каждую петельку, тут уже горизонтальный ряд, в каждую петельку провязываем столбик без накида. Таким образом здесь не будет затягиваться пятка, не будет некрасиво она собираться, складываться, а будет ровненько вот так стоять уголочек, видите? Вот. Довязываем до этого угла, здесь тоже 2 петельки, 2 столбика из одной петли, и заканчиваем вот здесь у подошвы. Провязываем соединительный столбик, еще один соединительный столбик. Теперь эту петлю переставляем на маркер, нить возвращаем на ту сторону в начало ряда. И начинаем вязать узорную обвязочку. Она довольно простая, сейчас я вам покажу. Можно, в принципе, нить обрезать, если хотите. Но я вот решила протянуть, не обрезая нить.
Отступаем, одну петлю пропускаем и присоединяемся столбиком без накида к подошве. Теперь воздушная петля. В первую петлю одну петлю пропустили, в первую петлю провязываем столбик без накида. Теперь 2 воздушные петли, которые заменят у нас столбик. Делаем накид. И теперь в эту же петлю, из которой были воздушные петли, начинаем вязать столбик. Провязываем накид, оставляем петлю на крючке. Еще делаем накид в эту же петлю. Провязываем накид, оставляем петлю на крючке. 3 петли на крючке провязываем вместе. Получается 3 столбика с одним накидом с общей вершиной. Затем 2 петли пропускаем, столбик без накида. И дальше будем повторять одно и то же. 3 воздушные петли. В эту же петлю, из которых у нас воздушные петли, начинаем вязать столбик с одним накидом. Провязываем только накид, оставляем петлю на крючке. Еще раз в эту же петлю провязываем только накид, оставляем петлю на крючке. 3 петли вместе провязываем общей вершиной. 2 петли пропускаем, в третью столбик без накида, 3 воздушные петли. Вот такие у нас дальше будут, как бы такой узорчик у нас, волны получаются, такие будут идти вокруг всей пяточки. Вяжем снова 3 воздушные петли, 1, 2, 3. И в эту же петлю начинаем вязать столбик с одним накидом, не довязывая его до конца. Сейчас покажу близко, чтобы вам было хорошо видно. Смотрите, в эту же самую петлю начинаем вязать столбик с одним накидом. Провязали накид, оставили петлю на крючке. Снова накид, в эту же петлю провязали накид, оставили петлю на крючке. 3 петли провязали вместе. Все. Дальше пропускаем опять 2 петли. В третью петлю столбик без накида. Мы как бы вяжем 3 столбика с одним накидом и потом кладем их так вот в лежачее положение. 3 воздушные петли, накид, в эту же петлю столбик с одним накидом, не довязывая до конца, еще один столбик с одним накидом, не довязывая до конца, 3 петли на крючке провязываем вместе, общая вершина. 2 петли пропустили, в третью столбик без накида. Вот продолжаем теперь так вязать до самого конца. У нас получается вот такой край узорный. Будет очень красиво смотреться. Вот здесь у нас на маркере петля. И вот здесь, где я делаю столбик без накида, я соединяю вот таким образом одну петлю. То есть эту петлю протягиваю сквозь ту. И опять вяжу 3 воздушные петли над ними. В эту же петлю начинаю вязать столбик с одним накидом, провязываю накид. Еще раз в эту же петлю, это у меня угловая петля получилась, столбик с одним накидом, провязываю только накид, делаю общую вершину, провязывая вместе, пропускаю 2 петли и соединительный столбик. Все. Теперь еще один соединительный столбик. И вот здесь можно уже обрезать нить. Все, мы закончили обвязку пятки полностью. Получилось очень красиво, я думаю, такая оригинальная обвязочка. Я ее еще не пробовала делать. Вот сейчас сделала, мне очень понравилось. Я думаю, что еще в каких-нибудь моделях я буду использовать такую обвязку для пятки. Очень красиво смотрится.
И вот теперь конец нити я попробую запустить между стелечкой и подошвой туда в глубину. В общем, я думаю, что вы тут справитесь. Спрячьте ее, этот конец нити, чтобы его не видно было. Я захожу вот так под низ и туда крючком проталкиваю конец нити вот туда. Все. Теперь она не выпадет. И вот здесь пяточка у нас законченная. Больше я ничего не буду здесь вязать к пятке. Теперь переходим к переду. Очень хорошо держит форму. Она такая получилась, довольно плотная за счет этого узора. Ну и, в общем-то, очень симпатичная. Так, теперь находим центральную петлю на передней части. У меня отметок нет, разметок, поэтому параллельно вот так провожу нитью и нахожу центральную петелечку вот здесь. Это будет у меня центральная петля, от нее буду сейчас начинать вязать. Отсчитываю 1, 2, 3, 4, 5 и в шестую петлю вот сюда завожу крючок, шестая петля от центральной. Я ее не провязываю, я только протягиваю нить сюда, вот так, чтобы закрепить. И сразу же начинаю провязывать первый столбик в пятую петлю от крючка. Вот так. Все, конец нити ввязываю. Вот первый столбик, без накида вяжу, просто столбики. Второй. Третий. Четвертый. Пятый. 5 столбиков до центральной петли. Затем убираю маркер, провязываю центральную петлю. Это будет у нас шестой столбик. И за ним еще 5 столбиков. Седьмой, восьмой, девятый, десятый. Так, считаем, сколько у нас тут. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10. 10 столбиков. Еще один 11. У нас получилось 5 до центральной, 5 после центральной и центральная петля. Разворачиваемся и начинаем вязать изнаночный ряд. Так надо, чтобы видно было хорошо. Смотрите, вяжем со второй петли от крючка сразу. Никаких не делаем воздушных петель подъема, ничего, просто вяжем в обратном направлении изнаночный ряд. Столбики без накида. 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10. Угловая петля немножко жестковато, но нормально. Теперь заводим крючок с лицевой стороны в следующую петлю вот здесь на боковой части, провязываем один соединительный столбик и в следующую петлю еще один соединительный столбик, то есть 2 соединительных столбика. Одним мы присоединяемся, второй просто дополнительный. Со второй петли от крючка лицевой ряд по узору такому же, как на пятке. Короткий столбик из петли предыдущего ряда, длинный столбик, опускаемся на ряд ниже под следующей петлей. Снова следующая петля, короткий столбик из петли предыдущего ряда, длинный столбик, опускаемся на ряд ниже со второго ряда. Короткий столбик из первого ряда, длинный столбик со второго ряда. Повторяем до конца. Короткий столбик из первого ряда, длинный столбик со второго ряда. Короткий столбик из первого ряда, стараюсь, чтобы вам видно было лучше поближе. Длинный столбик, опускаемся на ряд ниже со второго ряда. Дальше у нас тут угловая петля, короткий столбик, последняя. К боковой части присоединяемся соединительным столбиком и провязываем еще один соединительный столбик. Вот мы присоединились, и еще один соединительный столбик. Вот так. Теперь разворачиваемся на изнаночную сторону и вяжем просто столбики без накида со второй петли от крючка. Первую пропускаем, со второй начинаем вязать столбики без накида. Вяжем точно так, как мы вязали по пяточке, помните, да? Все изнаночные ряды вяжутся столбиками без накида из первого ряда предыдущего, а лицевые ряды вяжутся через один короткий длинный столбик. Не надо смотреть там столбики короткие над короткими. Вот как лягут, так и лягут. Начинаем ряд всегда с короткого столбика. Они будут в шахматном порядке лежать, даже очень будет красиво. Рисунок такой получается, как зерна, в общем. Поэтому здесь не надо ничего высчитывать, какие петли над какими. Просто вяжем лицевой ряд чередованием длинных коротких столбиков, а изнаночный ряд просто столбики без накида из петель предыдущего ряда. Все, довязываем ряд. Последняя угловая петля, провязываем столбик без накида. Очень трудно, затянуто очень сильно. Не могу проткнуть даже. Вот иногда так сама затяну, что потом между нитями просто крючок не воткнуть. Ну ничего, бывает. Так, зато потом хорошо, все красиво смотрится. Провязали. Теперь по боковой части присоединяемся
соединительным столбиком в следующую петелечку и дополнительный соединительный столбик. Вот у нас всегда в конце ряда 2 соединительных столбика мы провязываем. Все, дальше переходим на лицевой ряд и тоже со второй петли от крючка начинаем, первую пропускаем, со второй начинаем вязать короткий столбик, дальше длинный столбик, через ряд опускаемся. Вот так. Короткий столбик следующий. Затем длинный столбик на ряд ниже. Я думаю, что вам понятно, тем более мы с вами уже пяточку связали. Узор остался тот же самый у нас впереди. Такой же, как на пятке. Чередуем короткие и длинные столбики. Доходим до конца ряда. И начнем вязать изнаночный ряд. Я думаю, что здесь вы справитесь. Вот таким образом мы с вами провяжем, ну, наверное, где-то 10-12 вот таких парных рядов лицевой и изнаночный. Десять провяжем по 2 столбика соединительных в боковых частях, а потом мы еще провяжем, наверное, 4-5 рядов по 3 столбика будем соединительных делать. Для чего? Для того, чтобы у нас немножко как бы смоделировать перед, чтобы он был такой, знаете, не топорный, обрезанный. Так, вот последние столбики довязываем здесь узором. Присоединяемся, соединительный столбик 1, затем еще один и начинаем вязать изнаночный ряд. Все. Дальше одну потеряла нить. Дальше провязываем точно так же. В конце каждого ряда 2 соединительных столбика. Двигаемся вперед и провязываем 10 вот таких парных рядов. То есть 10 лицевых, 10 изнаночных у нас должно быть всего. 2 здесь. Доходим до конца ряда, 2 соединительных столбика здесь. То есть с каждой стороны по 2 соединительных столбика. И провязываем таких 10 рядов. Когда мы провязали вот таких 10 парных рядов, то есть 20 рядов поворотных, мы на боковой части начинаем делать 3 соединительных столбика. 1 для присоединения и 2 дополнительных. Вот второй. И еще 1 третий. Третий. Для того, чтобы нам вот эти боковые части переда вытянуть. Вот, они будут немножко вытягиваться. И провязываем вот так по 3 соединительных столбика. Вот 10 рядов было по 2 соединительных столбика. И теперь 3 или 4 парных ряда. Сейчас я посмотрю. Или 3, или 4 по 3 соединительных столбика. Вот что у меня получилось. Смотрите, вот у нас такие один одиночные, потом парные пошли. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, три, 4. То есть я провязала 10 рядов, где у меня было по 2 соединительных столбика в конце ряда. И 4 ряда парных, то есть 4 лицевых, 4 изнаночных, по 3 соединительных столбика в конце ряда. И за счет этого у меня вот боковые части, они как бы удлинились, видите, обхватывать будут ножку с обоих сторон, и моделька будет более красивая.
Потому что если мы будем, можно продолжать и по 2, но она будет как бы более обрезанная, не будет так загибаться. Поэтому вот так будет красивей. Конец нити протягиваем на изнаночную сторону и прячем ее в вязание. Дальше вот у нас теперь все готово. Нам нужно теперь связать мотив, который будет присоединяться к переду и пяточке. Я хотела, в принципе, отдельной частью записать, но решила все вместе. Может быть, вам так будет удобнее. Напишите в комментариях, как удобнее разбивать на части или одной частью записывать. Итак, цепочка из воздушных петель, 8 воздушных петель, 8 воздушных петель закрываем в кольцо. В первую петелечку соединительный столбик. Довольно простой тоже узор, тут главное понять, как он соединяется. Но я его очень подробненько покажу, чтобы этот мотивчик у вас у всех получился. Теперь воздушные петли 1, 2, делаем накид и в середину вот этого вот кольца начинаем провязывать столбики с одним накидом. Не довязываем, еще один столбик с одним накидом не довязываем, 3 петли вместе делаем общую вершину. 1, 2, 3, 4, 5 воздушных петель, 5. Опять сюда же в кольцо первый столбик с одним накидом провязываем только накид, второй столбик провязываем только накид и третий столбик провязываем только накид. На крючке 4 петли провязываем вместе. Снова 5 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид и 3 столбика с одним накидом с общей вершиной. Первый столбик накид провязали, второй столбик накид провязали. Хвостик ввязываем. И третий столбик накид провязали. На крючке должно быть 4 петли от цепочки и 3 столбиков. Общая вершинка. 1, 2, 3, 4, 5 воздушных петель. Накид. И снова провязываем один недовязанный столбик, второй, третий. 4 петли на крючке, общая вершинка. Вот мы уже 4 таких провязали. 2, 3, 4, 5 воздушных петель. Теперь один недовязанный столбик, второй недовязанный столбик и третий недовязанный столбик. Вот это у нас уже 5-й такой столбик с общей вершиной. 5 воздушных петель, 3, 4, 5. И последний 6-й сюда же провязываем. 6-й вот такой из 3 недовязанных столбиков. 1, 2, 3. Общая вершинка. 5 воздушных петель. 4, 5. И закрываем ряд. Вот сюда в вершину, вот сюда, вот в эту верхнюю петелечку общей вершины мы провязываем соединительный столбик. Берем ее за 2 петли, за 2 стеночки петельку и провязываем соединительный столбик. Так, вот этот вот лишний конец нити мы сразу обрезаем, он уже не нужен. Мы его ввязали. Теперь следующий ряд.
воздушные петли 1, 2, делаем накид и вот сюда провязываем столбики с одним накидом. 1, 2, 3, 4 и 5. У нас 5 столбиков и 2 воздушные петли заменяют 6 столбик. Вот, всего 6 столбиков получилось. Теперь 1, 2, 3 воздушные петли. Переходим к следующей арочке. Вот сюда 6 столбиков с одним накидом. 1, 2. От начала до конца под каждую арочку будем провязывать по 6 столбиков с одним накидом. Между ними при переходе от одной арки к другой провязываем 3 столбика, 3 воздушные петли. 3, 4, 5, 6. Теперь 3 воздушные петли. 1, 2, 3. И под следующую арочку снова 6 столбиков с одним накидом. 1, 2. Показываю очень подробно, потому что здесь мы сейчас не будем довязывать ряды до конца. Мы будем оставлять место для присоединения. Я буду показывать, как присоединять один мотив к другому. Поэтому сейчас вот здесь очень внимательно я вам покажу. Довязываем сюда 6 столбиков с одним накидом. Вот получилось у нас здесь 1, 2, 3 и здесь 3 еще один провязываем 3 воздушные петли и еще под одну арочку провязываем 6 столбиков с одним накидом. Все, мы провяжем их только по 4 арки сейчас и будем переходить сразу ко второму фрагменту. 2, 3, 4, 5, 6. Последние 2 арки до конца ряда мы не провязываем, оставляем, мы их потом провяжем, вот остаются они. Переходим к следующему фрагменту. Провязываем теперь 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 16 должно быть, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Вот такую цепочку из 16 воздушных петель. Отсчитываем 7 петель от крючка и соединяем в круг. Вот так, соединительным столбиком. Теперь по этой цепочке двигаемся вперед, один соединительный столбик и еще один соединительный столбик. Мы подняли, как бы вот сделали столбик с одним накидом. Теперь то же самое делаем. Еще 2 недовязанных столбика сюда. Объединяем в общую вершину. Вот. Теперь 5 воздушных петель. 3, 4, 5. Опять сюда в кольцо 3 столбика с одним накидом недовязанных с общей вершиной. 2, 3. Вот так. Делаем общую вершинку. 5 воздушных петель. 4, 5. И снова 3 столбика с одним накидом с общей вершиной. Всего мы должны провязать, как и в первом мотиве, фрагменте, 6 таких вот
пышных столбиков с общей вершиной. 3. Объединяем в одну вершину. 5 воздушных петель. 4, 5. И еще провязываем 3 таких же столбика. Столбик с одним накидом не довязываем, второй, третий, общая вершинка, 5 воздушных петель, 1, 2, 3, 4, 5. Теперь опять в кольцо 3 столбика с одним накидом с общей вершиной. Мы провязали 4, еще 2 вот таких троечки. 3 столбика с одним накидом. Начинаем столбик, провязываем накид. Начинаем второй столбик, провязываем накид. И начинаем третий. Провязываем накид. Теперь 4 петли на крючке, общую вершину, 5 воздушных петель, 2, 3, 4, 5. И еще 3 столбика с одним накидом с общей вершиной. Первый, второй, третий. Общая вершинка, 5 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5. И в вершину первого вот здесь, вот этой первой столбика, вот сюда, в самую вершинку вставляем крючок и в следующую петлю на воздушной цепочке вытягиваем. Выскочила. Значит, через вершинку, через воздушную цепочку провязываем соединительный столбик. Вот таким образом. Теперь по воздушной цепочке продвигаемся на 2 петли вверх соединительными столбиками. 1, 2. Держите все время лицом к себе, лицевой стороной. И начинаем вязать под вот эти воздушные петли столбики с одним накидом. 6 столбиков под каждую. Ну, под первую у нас там было 2 соединительных 2 столбика, они заменяли первый столбик. И затем еще 5 столбиков с одним накидом. Это под первую. Затем мы сделаем соединение и потом пойдем уже по 6 столбиков с одним накидом под следующую воздушную цепочку. Вот, провязали. Теперь 2 воздушные петли и делаем соединение вот здесь, видите? Ой, не очень удобно. Сейчас покажу. Вот сюда, вот, соединяем. Они у нас должны, сейчас вот я соединю соединительным столбиком, вот таким образом, видите как, боковыми частями. Еще 2 воздушные петли. Так мы делаем по 3 воздушные петли, а на соединениях 2 и 2. И под следующую арочку из 5 воздушных петель вяжем 6 столбиков с одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Смотрите, если где-то вам какие-то моменты не очень понятно, вы можете замедлить скорость воспроизведения. Вот видите, как мы соединили. Теперь 3 воздушных петли и, замедлив скорость, просмотреть в более медленном темпе.
под эту арочку 6 столбиков с одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Теперь еще под одну арочку надо провязать и оставим вот также здесь 2 пустых, недовязанных. 3 воздушные петли. Теперь под эту вот 4-ю арочку провязываем 6 столбиков с одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. И вот теперь мы переходим к следующему фрагменту этого мотива. Видите, вот так присоединили. Здесь мы свяжем еще один, точно так присоединим его. Вяжем 16 воздушных петель. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Отсчитываем 7 петель от крючка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. В 7-ю петлю вводим крючок и провязываем соединительный столбик. Теперь по цепочке 1 соединительный столбик, 2 соединительный столбик. Поворачиваем и начинаем провязывать с общей вершинкой по 3 столбика с одним накидом. Первые вместе с этими соединительными столбиками у нас получается 2 еще столбика довязываем, делаем общую вершину, 5 воздушных петель, 2, 3, 4, 5. Следующие 3 столбика с одним накидом с общей вершиной. 1, 2, 3. Общая вершина, 5 воздушных петель, 3, 4, 5, 3 столбика с одним накидом с общей вершиной. 1, 2, 3. Вершинка. Вот уже 3 сделали, еще 3 таких по 3 столбика с одним накидом, 5 воздушных петель, 3 столбика с одним накидом с общей вершиной. 1, 2, 3. Закрываем вершину, 5 воздушных петель, 3 столбика с одним накидом, 1, 2, 3. Общая вершина,
Вот у нас уже 5 получилось. Еще 6 надо сделать. Везде по 6. Видите? 1, 2, 3, 4, 5, 6. И здесь должно быть 6. Значит, 5 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5. И последние 3 столбика с одним накидом с общей вершиной вот сюда. Мотив у нас вот этот, он всегда повторяется. Тут просто соединение правильно сделать. И все. 5 воздушных петель. И в вершину первого присоединяемся. Вот сюда в верхнюю петелечку. Через эту петельку. Затем крючок в цепочку из воздушных петель. Вот так закрепляем его здесь. И провязываем соединительный столбик через эти 2 петли. Вот так. Теперь под цепочку еще в одну петелечку провяжем соединительный столбик. Немножко сдвинем ее, чтобы она была прямо над воздушными петлями. Теперь по самой цепочке 2 соединительных столбика в 2 петли. Разворачиваем вот таким образом и вяжем под цепочку еще 5 столбиков с одним накидом. 1, 2, 3, 4 и 5. Теперь нам надо этот третий мотив соединить со вторым. 2 воздушные петли. Вот видите, вот сюда сейчас будем соединять. Вот так. Вот тут они были соединены, теперь вот тут. Соединяем соединительным столбиком. Вот. Видите, вот такое соединение у нас получилось. Теперь 2 воздушные петли. И сюда 6 столбиков с одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Дальше двигаемся вперед по кругу. 3 воздушные петли. Вот так идем сюда и 6 столбиков. 3 воздушные петли, 6 столбиков. И доходим вот сюда до серединки. Будем присоединять следующие. Вот провязали. Теперь вот сюда нам надо присоединиться. Вяжем 3 воздушные петли. И присоединяемся вот сюда между вот этими соединительным столбиком. Вот, видите? Теперь у нас будут мотивы. Вот у нас будет ряд из 3, теперь 2 таких мотива вяжем. 16 воздушных петель. 3, 4, 5, 6, 7. Все одно и то же повторяем. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Здесь будем располагать следующий мотив. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. В 7 петлю соединительным столбиком присоединяемся. Двигаемся по цепочке еще 2 соединительных столбика. 1, 2. И начинаем вязать в круг вот таких 6 пар по 3 столбика с одним накидом с общей вершиной. Все делаем то же самое. Обвязали. Присоединяемся через петельку вершины.
закрываем вот этот круг ряда через петлю на цепочке. Соединительный столбик. Вот так. Еще под цепочку и в воздушную, цепочку из воздушных петель еще один продвинемся на одну петельку сюда ближе. По цепочке 2 соединительных столбика. Это изнанка. Вот переворачиваем на лицо, чтобы у нас потом не перекрутился узор, поэтому всегда смотрим, чтобы лицевой стороной была цепочка к нам развернута. Один соединительный столбик, второй соединительный столбик. И начинаем вязать. Вот, вяжем 6, еще 5 столбиков с одним накидом вот под эту первую цепочку и делаем присоединение. 1, 2, 3, 4 и 5. И шестой у нас заменяют 2 соединительных столбика по цепочке из воздушных петель. Вот, провязали всего 6 столбиков. Теперь присоединяемся вот сюда. Вот мы будем присоединяться, а вот сюда, вот сюда. 2 воздушные петли. Соединительный столбик между вот сюда под эти 3 воздушные петли. Вот так, видите, мы присоединили уже эту центральную. И теперь по кругу 2 воздушные петли. Что тут? 2 воздушные петли. Присоединили сюда. Ага, вот так, да. Лишнюю просто воздушную петельку провязала. Увидела, что она длинная. И еще 2 воздушные петли и провязываем под следующие 5 воздушных петель. Провязываем 6 столбиков с одним накидом. 2, 3, 4, 5, 6. Теперь 3 воздушные петли. Двигаемся дальше по кругу и присоединяемся. Вот здесь 6, здесь 6, здесь. Потом переходим на первый ряд. Вот видите, сейчас я здесь покажу в конце, как мы должны будем присоединиться. Здесь провязываем 3 воздушных петли, забыла. 3 воздушные петли. Провязываем под цепочку из 5 петель 6 столбиков с одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Теперь снова будем 3 воздушные петли. Под последнюю цепочку провязываем 6 столбиков с одним накидом. 1, 2,
3, 4. Одна подписчица мне написала, правда, что под мой голос она быстро засыпает. 5. Я надеюсь, что вы еще не спите, и мы вяжем. 6. И теперь присоединяемся. Смотрите, вот сюда, в серединочку, мы должны присоединиться между первым и вторым вот этим мотивом. Вот сюда. Поэтому 2 воздушные петли. Присоединяемся вот сюда. Можно под петельки, можно прямо в петлю. Вот, присоединились и переходим к довязыванию следующего. 2 воздушные петли. И вот здесь начинаем вязать 6 столбиков с одним накидом. Присоединяем их вот сюда. И продолжаем вязать дальше. Ну, буду показывать уже, раз показываю все, поэтому 1, вяжем 6 столбиков, 2, 3, 4, 5. И сложный мотив, я думаю, что легко справитесь. 6. Вот, провязали 6 столбиков, и теперь нам надо присоединиться вот сюда. 2 воздушные петли, присоединяемся вот сюда под 3 воздушные петелечки, вот так, соединительным столбиком. Снова 2 воздушные петли. И начинаем вязать. Вот видите, у нас уже получается вот такой узор. Начинаем вязать вот сюда. И потом делаем точно такой орнамент еще. Довязываем и 16 воздушных петель. Вот, провязали. Теперь 2 воздушные петли. Присоединились между вот здесь мотивами соединительным столбиком. И начинаем вязать цепочку из 16 петель. Следующий мотив: 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Сделали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Седьмую петлю закрываем в кольцо, вершину, вот так, соединительным столбиком. По воздушной цепочке 2 соединительных столбика, 1, 2. Это мы сделали как бы первый столбик с одним накидом. И теперь еще 2 с общей вершиной, потом 3 с общей вершиной и так далее. Провязали. 5 воздушных петель закончили в вершину вот первой тройки сюда, в цепочку воздушную сюда. Связали все эти петельки соединительными столбиками. Под цепочку еще раз продвинулись. Двигаемся под цепочку и в цепочку воздушную вот так. Просто еще один соединительный столбик. Все. Теперь начинаем провязывать опять по цепочке. 2 соединительных столбика заменяют у нас первый столбик с одним накидом. И под саму цепочку из 5 воздушных петель еще 5 столбиков с одним накидом. И будем присоединять их. 1, 2, 3, 4, 5.
5 столбиков, и один у нас был замена по цепочке. Получается у нас 6 столбиков с одним накидом. Провязали. Теперь присоединяемся вот сюда между вот этими, видите, вот так, вот сюда, вот под эти 3 воздушные петельки, куда мы присоединяли прошлую, а потом 6 провязываем, там присоединяем и двигаемся вперед. Вот по этой части нам нужно соединить, поэтому вот сюда под 2 воздушные петли и под вот сюда 3 воздушные петли между мотивами присоединяемся соединительным столбиком. Провязываем снова 2 воздушные петли, вяжем 6 столбиков под следующую цепочку в этом мотиве. Вот сюда 1, 2, 3, 4, 5, 6. Провязали 6 столбиков, 2 воздушные петли и присоединяемся вот сюда. Отсюда сразу начнем вязать следующий мотив. 2 воздушные петли, присоединились соединительным столбиком, и вот смотрите, у нас получился первый ряд из 3 мотивов. Вот видите, первый ряд 3 мотива здесь. Во втором ряду у нас будет 2 мотива вот здесь. И теперь нам нужен третий, чтобы потом к нам не возвращаться, поэтому мы сразу отсюда начинаем, не довязывая тот мотив, начинаем вязать 16 воздушных петель. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 и 16. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Седьмую петлю закрываем соединительным столбиком кольцо. Двигаемся еще 2 столбика по цепочке из воздушных петель. Первый и второй. И дальше все точно так же провязываем круг. Вот. Дальше начинаем обвязывать по 6 столбиков, присоединяемся сюда, в конце присоединяемся туда. Вот, видите, я провязала. Сейчас покажу все просто досконально, чтобы у вас не было тут ошибок. Закрываем ряд в вершину и в цепочку, соединительный столбик. Еще под цепочку продвинемся на одну петелечку в воздушную цепочку. Вот так протягиваем соединительный столбик. Вот. Теперь 2 соединительных столбика по воздушной цепочке будут заменять у нас 1 столбик с одним накидом. И начинаем провязывать вот по 6 столбиков под каждую вот эту арочку из 5 воздушных петель. Вяжем точно так же. Провязываем 6 столбиков. Четыре.
5. Всего получается 6. Теперь 2 воздушные петли вот сюда присоединение. 2 воздушные петли. Вот сюда присоединяемся соединительным столбиком. Еще 2 воздушные петли и начинаем вот тут обвязочку. Видите, вот так присоединяя каждый с той стороны. 2 воздушные петли, 6 столбиков под арочку из 5 воздушных петель, 1 и дальше. Я думаю, вы сами обвяжете. Теперь, когда мы обвязали под последнюю арочку в 6 столбиков, присоединяемся к середине. Вот сейчас здесь покажу. 3 воздушные петли. Заканчиваем под последнюю арочку. Заканчиваем этот ряд. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Теперь 2 воздушные петли, присоединяемся. Смотрим, можете раскладывать и смотреть, куда присоединяемся. И вот сюда между этими всеми я прямо вот в петлю сюда присоединилась. Можно под арочку, можно прямо в петлю. Вот, видите, вот у нас получилось 3, 2, 1. Теперь 6 воздушных петель, присоединяемся. Снова 6 воздушных петель, присоединяемся к центру и к боковым частям. Вот таким образом. 2 воздушные петли под арочку первую, вот эту 6 столбиков с одним накидом. 1. 2. Довольно плотный получается рисуночек, хотя смотрится очень красиво, такой ажурный. 3. Вы потом можно его припарить через тряпочку, чтобы он был такой ровненький. Можно даже накрахмалить при желании. 2 воздушные петли, присоединяемся вот сюда к верхнему, к самому мотиву. Вот так. И получается вот таким образом. Двигаемся дальше. Обвязываем, присоединяемся. Ничего сложного. Главное тут не запутаться. Ну, если где-то вы там забыли присоединиться, ну, распустить, вернуться там 5-6 петель, не страшно. Просто когда вы будете уже видеть то, что у вас получается, будет легче. 3 воздушные петли, вот здесь последнюю обвязываем во втором ряду. 6 столбиков с одним накидом под цепочку из 5 воздушных петель. 2, 3, 4, 5, 6. Показываю вам последнее присоединение сейчас будет. 6. Вот сюда присоединяемся, провязываем 6, вот сюда присоединились. Теперь 2 воздушные петли, провязываем 6 столбиков в нижнем ряду
вот в эту арочку мотива. Вот видите, вот сюда 6, присоединяемся вот сюда, довязываем последние 6 и заканчиваем вообще этот узор. Ну, дойдем вместе до конца, да, уже добиваем все. 2, 3, 4. Вряд ли кто-то теперь из вас скажет, что не поняли, как это провязать. Ну, очень подробно сделала. 5 и 6. Теперь 2 воздушные петли. Присоединяемся ко второму ряду. Вот сюда. Соединительным столбиком. Две воздушные петли и провязываем последние 6 столбиков. Вот в эту недовязанную у нас арочка осталась, одна единственная. 1, 2, 3, 4, 5. И 6. Теперь 3 воздушные петли и заканчиваем ряд. Присоединяемся вот сюда в третью петлю первого столбика, верхнюю, соединительным столбиком. Все. Дальше закрепляем нить и обрезаем. Видите? Но мы не обрезаем пока, потому что мы еще сделаем сейчас обвязочку. Не спешим обрезать. Можно обрезать, оставить так, но я хочу обязательно сделать обвязочку. Во-первых, она ее как бы укрепит. Можно так прикрепить, можно вот так. Но мне вот так больше нравится. Я думаю, что я вот так прикреплю. Вот таким образом. Будет красиво, очень женственно. Вот сейчас обвязку. Вот сразу отсюда вяжем столбики без накида по всей окружности. Ничего сложного. В каждую петелечку провязываем столбик без накида. Сейчас вот только подарочку я посмотрю, сколько лучше провязать столбиков. Доходим до арочки из 3 воздушных петель. Под арочку провязываем 3 столбика, 3 воздушные петли, провязываю 3 столбика. Сейчас посмотрю. Ну, скорее всего, надо будет 2 столбика провязать, потому что все-таки хочется немножко уплотнить. Да. Да, немножко получается свободно. Вот здесь все-таки я буду провязывать по 2 столбика. Вы смотрите, как вам нравится. Я хочу, чтобы вот этот круг, он сейчас будет обвязка, чтобы он был более плотненьким и не тянулся потом сильно. Поэтому вот сюда под 3 воздушных петли я буду провязывать по 2 столбика. И дальше в каждую петелечку. Все. И теперь будем делать обвязочку по всему периметру этого мотива. Под каждые 3 воздушных петли я буду провязывать 2 столбика без накида. Вот 1 и 2. 2 столбика под эти. Дальше в каждую петелечку двигаюсь столбики. И покажу еще сейчас, как в углу. Обвязку делаем. Доходим до угла. Вот видите, получается ровненько довольно. Да, по 2 делаем. Вот здесь доходим до угла. Не стягиваем их, просто вяжем в каждую петелечку столбик без накида.
И вот здесь в углу, видите, прямо в угловое тут соединение я провязываю тоже столбик. Можно прямо подарочку. Все. Вот так. И перехожу на следующий круг. Все, я думаю, что дальше вы разберетесь. Тут ничего сложного. Провязываем в каждую петлю столбик без накида. И доходим до конца ряда. И уже там будем заканчивать вязать ряд. Все. Вот, я думаю, справитесь. Видите, оно выравнивает эти круги. Очень хорошо получается. Приходим сюда. Нить обрезаем, и вот у нас все готово. Смотрите, я сделала такие вот петельки из воздушных петель и столбиков без накида, просто обычные петельки, пришила пуговки. С этой стороны просто пришила вот так мотив, никаких лямок, ничего, но у меня невысокий подъем. Если у вас подъемчик высокий, ножка полненькая, вы можете привязать несколько рядов, такую как... не лямочку, а как шлевочку, да, ремешок. Можно на ремешок их посадить, с боков вот тут добавить, но у меня вот так получилось прямо очень красиво. Вот, наши туфельки готовы. Я думаю, что вам они понравились. Если действительно мастер-класс вам нравится, поставьте, пожалуйста, лайк. Не забудьте подписаться на канал. Обязательно нажмите на кнопочку подписаться и делитесь этим видео в своих соцсетях, пабликах. Смотрите еще другие видео на канале, их очень много. И пишите, пожалуйста, комментарии. Буду рада отвечать на все ваши вопросы. Желаю вам ровных и красивых петелек и до новых встреч!